Здравствуйте, уважаемые коллеги. Меня зовут Садовников Алексей, мне 44 года. Я живу в городе Рассказово Тамбовской области. В настоящее время являюсь пенсионером по выслуге лет. Занимаюсь строительством, ремонтом, отделкой помещений. В свободное время искал способы подработки более легкие, более быстрые. И случайно увидел в интернете рекламу Олега Селифанова, то есть буквально двухминутный ролик там, пройти мастер-класс пятидневный, бесплатный, и узнать, что это такое, как это выглядит. Поэтому я, в принципе, принял решение и прошел курс. Первый лот, знаете, я как бы его не искал, он буквально попался сам. Я на сайтах искал себе электрический камин. Была мечта, и, в принципе, хотел приобрести электрический камин, находясь на агрегаторе «Ты банкрот», и случайно выпал этот лот. Но торги только начались, то есть начальная сумма была 18 тысяч рублей, заявок никаких не было, соответственно, я зарегистрировался на этой торговой площадке, это торговая площадка «Ютендер». К моменту подтверждения регистрации мне на площадке, то есть, соответственно, цена уже была в третий период падения цены, то есть 10 800 уже была, поэтому и сразу же появилась заявочка. Оплатил задаток, и буквально за сутки, наверное, до окончания периода я подал заявку, приложив все соответствующие документы. Буквально на следующий день торги состоялись, и я увидев в протоколе, что я являюсь победителем. Соответственно, был один конкурент был, скажу, с Хабаровского края. Камин я выиграл за 12 120 рублей, обойдя своего конкурента на 1320 рублей. А же в ожидании, то есть торгов, я, соответственно, пробил еще, какие компании транспортные занимаются доставкой, то есть какие транспортные компании я могу с Хабаровского края привезти этот камин себе домой и сколько это будет стоить. И вы не поверите, что с учетом доставки стоил дешевле рыночной цены на 30%. То есть я до этого смотрел на Авито примерно такого формата камины. Вот. Поэтому средняя цена составляла где-то 30-35 тысяч. Академия – это замечательный инструмент, который, я думаю, я в принципе уже понял, что с помощью этой системы, с помощью команды Олега Селифанова, которые помогают нам понять суть и ведут за руку от и до, соответственно, с помощью этого инструмента можно заработать и немалые деньги. То есть, если будете заниматься этим, то есть уделять этому внимание, соответственно, все будет. Что хочу пожелать новичкам, соответственно, присоединяйтесь к нашей команде, проходите курс, не бойтесь, и все у вас получится. Спасибо за внимание.